пожалуйста, какую продукцию покупали и вы покупаете? Алтагрин мы принимали около года. Мгм. А какие улучшения были? Улучшения у мамы от алтагрина начались, она перестала так сильно вздыхаться, кашлять, как бы стала нормальным человеком, стала хорошо спать, хорошо кушать. Получается, до этого она вообще не спала. Да, она плохо спала по ночам, как бы ела мало, как бы сильно похудела, как бледная ходила постоянно. А к врачам обращались? Да, обращались, мама очень часто лежала в больнице, примерно каждый месяц она там лежала по 2 недели. Врачи ничего не могли дать, чтобы вылечиться, они выписывали много других препаратов, они вообще не помогали. Она, наоборот, от этих таблеток, уколов ухудшалось у нее все. Она ей хуже становилась. А ходила хоть? Ну, еле как ходила. Она пройдет 100 метров, начинает задыхаться, либо кашлять. Мгм. Скажите, пожалуйста, сколько ваша мама вообще уже болеет? Мама болеет года 3. А до этого она где-нибудь там работала, какие-нибудь там Да, что-нибудь случалось? да, она работала, ну, работает до сих пор на заводе «Искра». Случилось это после смерти брата. Брат умер, как бы, и мама поняла, что у нее только я осталась, и все, больше как бы никого. И она как-то начала уже как-то, у нее ухудшения пошли на здоровье, она часто болела, потом первый раз попала в больницу. Я была в это время в другом городе, мне позвонили, сказали, мама в больнице, как бы срочно приедь. Я приехала, с врачами поговорила, они мне сказали так и так, у вашей матери хобл. Я давай узнавать про эту болезнь, что да как, что лучше пить, что не пить. Как бы врачи выписали какие-то таблетки, как-то не было улучшений. А получается то, что она работала, а что она делала именно на заводе? На заводе она работала в столовой, она полы мыла. Как бы работа была такая, ну, не сильная, но она все равно как бы для ее болезни вообще как бы движения не надо было делать. Ну, получается, она очень сильно пыльная, это все, наверное, забивалось, да? Да. А скажите, пожалуйста, принимали какие-нибудь еще там препараты, вот названия каких-нибудь препаратов? Да, как бы брали пшикалки всякие разные, как у астматиков такие пшикалки были. Как бы до вот этих препаратов она пшикала, как бы деньги не маленькие уходили, не приходилось покупать, что поделаешь. Как бы улучшений не было. Вот, правда, честно, мы вот попробовали первый раз гидросан, а улучшения были очень хорошие. А вообще, как вы узнали про наш там вот эти препараты все и все остальное вообще? Маме подсказала на работе подруга ее. Она и брошюрку дала, сказала. Получается, попробуй. газетку нашу, да? Да. Угу. Она посоветовала и сказала, попробуем, вдруг понравится. Я как бы в это все не верила, я как бы человек сам не болеющий вообще. Как бы я не верила в это, что это поможет. Я уже думала, все, ничего не поможет ей. А вообще кому-нибудь говорили про нашу продукцию там? Да, я Советовали? подруге лучше посоветовала. У вас пластырь. Поступ тигра? Да, у нее остеохондроз, Угу. она сам по себе много весит. Вот она начала его лепить на спину себе, и ей очень хорошо помогло. Она начала сбрасывать вес, у нее сон улучшился, как бы, и намного лучше стало. Я даже сама пробовала. А у вас что было? У меня тоже остеохондроз был. Ну, сейчас, слава богу, что его больше нет. Вот, кстати, после пластырей. Но у вас, видимо, не сильная там стадия была. Да, у меня только начальная. Хорошо, что я сразу заметила. У нее как бы у нее все запущено было очень. Она сейчас до сих пор покупает.